Не будешь стучать? О, сейчас будет стук. Это сверху. Кажется, сверху. Где он там? Сейчас Витя будет отвечать. Но я в том же месте нахожусь. На кровати. Если что, блядь. Вот рука. Стул где-то на крыше, блядь. Я, блядь, это должен, сука, снимать, блядь, всех. Она мне нахуй не надо, блядь. Давай, Витек, уеби, блядь. Я жду, блядь. Сейчас, блядь. Не хочет, сука. Не хочет